Друзья, всем привет! С вами опять Павлентий. Сегодня 15 декабря. Продолжается обучение в Турции. И вкратце о том, что сегодня происходило. Мы проснулись, как обычно, позавтракали около 9 утра и ожидали нашего инструктора. Пока ждали, я там возвращался с душа, с туалета, познакомился с ребятами из России, которые здесь остановились на зимовку на своей лодке, и у них есть котик, которому 3 года, порода абиссин, если не путаю. Вот вы его видели на видео. Он с ними живет на лодке. Ребята, пара, обучались в Хорватии 3 года назад яхтингу. Там же купили яхту, и вот, как я понял, они эти 3 года путешествуют. Проехали Грецию, Италию, ходили там по Европе, может быть, Испанию. И больше всего им понравилось в Турции. Ну, прежде всего, естественно, цены. Здесь все дешевле. Обслуживать лодку, стоянка лодки. Ну, короче, им не хотят они туда-обратно возвращаться, к европейским побережьям и островам. Потом к 10 пришел наш инструктор первый, и мы пошли опять в залив, вышли из марины, занимались швартовкой и изучали, продолжили изучение поведения яхты на открытой воде, на ветру. Поняли, что нос яхты сносит сильнее, чем корму за счет подводной части, за счет насколько она там выступает, и что она вращается вокруг мачты. И третье, что усвоили, это что есть эффект заброса винта. То есть, когда яхта идет под мотором, задним ходом, она... Все зависит от конструкции яхты и лопастей, там от кучи, моментов разных. Нам объяснили, в это не надо вдаваться. Она может уходить на определенный градус, там 20-30 градусов, в какую-то вправо или влево при движении задним ходом. Об этом нужно всегда помнить, проверить это на новой лодке, которую ты берешь там в аренду или на своей лодке, и этот момент всегда в голове держать. После отработки швартовки кормой мы вернулись к обеду в марину и пошли на обед. Благодаря Денису все-таки сегодня я тоже пообедал. Он любезно согласился принести обед прямо с доставкой на лодку. Было классно. И в 2 часа пришел наш второй инструктор, с которым мы опять вышли в залив возле Мармариса и уже тренировались работать с парусами. Вы видели, мы ходили под парусами, ставили оба гроты стаксель, совершали лавировку, повороты различные, оверштаг, фордевинд. Также на нашей яхте учебной установлен автопилот. Он простенький, но он держит курс и может делать повороты оверштаг. То есть на 90 градусов можно нажатием 2 кнопок одновременно, он может повернуть вправо или влево. Что тоже мы практиковали, и благодаря этому можно лодкой управлять в одиночку. Что очень классная штука, так как нас только 2 в группе, а обычно это 5 человек, то, в принципе, нам приходится больше работать. И вот эти навыки, я считаю, что они, в принципе, достойны отдельных курсов управления яхтой в одиночку. Но мы сейчас уже что-то из этого получаем, этот опыт. И это хорошо. Ну и потом ветер такой был. Сегодня переменный день, плохая погода, вы видели, что, кстати, в самом начале видео все, что было после самого мокрого дня, висело на леерах. Это были и носки, и трусы, и вся одежда, все это досушивалось на солнце с утра. И вот в этот переменный день ветер был тоже переменчивый, поэтому мы попали к концу тренировочного дня в такое ослабление, затухание ветра, и думали, что уже не вернемся. Солнце начало уже скрываться за горами, и чудом мы к 6:30 вернулись в марину, потому что попали на порыв, подошла какая-то тучка. И в принципе вот только в 6:30 зашли в марину. Поэтому тут немного отдохнули, перевели дух, восстановили водный баланс.
парой бутылочек пива. И вот сейчас готовимся уже отдыхать. Завтра нас ждет новый день, новые задания от инструкторов, новые какие-то знания мы получим. Все. Спасибо всем большое. Пока.